Добрый вечер, друзья! Итак, самые значимые моменты в спорте за последние 24 часа. Воспитанники детской, юношеской и спортивной школы, чемпионы из сельского поселения Яндари стали чемпионами и призерами открытого турнира по дзюдо среди юношей. На татами училища Олимпийского резерва в Грозном за медали сражались юноши от 7 до 10 лет. На первую ступень пьедестала поднялись Магомед Султыгов и Ахмед Миржоев. Серебро завоевали Ахмед Евлоев, Юсуф Кадзоев, Магомед Хамхоев и Магомед Миржоев. Бронзовыми призерами стали Абдулла Султыгов и Рахим Даурбеков. Ребята продемонстрировали не только физическую силу, технику, но и сильный характер. Это результат напряженных тренировок. Ингушские дзюдоисты подтвердили статус сильнейших в командных соревнованиях чемпионата России. Они показали высокие результаты в Сириусе Краснодарского края, где завершился чемпионат России. За награды всероссийских состязаний боролись более 500 спортсменов из 63 регионов страны, а завершил пятидневную программу соревнований турнир смешанных сборных федеральных округов. Ингушские дзюдоисты Хусен Халмурзаев в весе 90 кг и Абу Муслим Акталиев 81 кг в составе сборной Санкт-Петербурга стали победителями командного чемпионата. Урусхан Бек Балаев 81 кг и Атам Барахаев 73 кг в составе сборной Приволжского федерального округа завоевали серебро. Бронза после командной баталии в Сочи у сборных Уральского федерального округа и Москвы. Рахим Канташев против Аслана Атабаева на турнире НФЛ-2. У обоих бойца по одному бою в ММА, а также имеют одинаковый вес до 61 кг. Дебют их состоялся на первом турнире Национальной лиги, который прошел в Ингушетии 31 августа. НФЛ-2 пройдет 21 декабря в Магасе во Дворце спорта имени Берда Евлоева. На этот раз турнир объединит представителей двух видов спорта – спортивной борьбы и смешанного единоборств. Впервые в истории спорта на турнире будут соседствовать октагон и борцовский ковер. Выступят именитые спортсмены и олимпийские чемпионы. Федерация мини-футбола Ингушетии открыт прием заявок команд для участия в чемпионате Ингушетии по футзалу среди офисных организаций в формате 6 на 6. Вопросы и условия участия обсудят на предстоящем совещании. Оно пройдет в субботу, 26 октября во Дворце спорта Магас. Это были все спортивные новости на сегодня. Спасибо за внимание.